Всем привет, дорогие зрители, с вами Винтим. В этом видео я хотел бы вам показать все нычки в таком режиме, как Biswarm. Первая нычка у нас находится вот здесь, она находится около красного магазина. Тут вы сразу же можете получить бесплатный стrawberry, если подпишетесь на группу Biswarm. Вторая нычка у нас находится в самом магазине. Вон он, это тикет. Его получить очень легко, нужно всего лишь допрыгнуть вот с того места. Я нычку эту уже получил, поэтому мы идем дальше. Следующая нычка у нас находится вот здесь. Это тоже тикет. Как вы видите, я его собрал, поэтому мы идем дальше. Следующая нычка это Royal Jelly. Она находится в самом начале примерно, это на грибе. Следующее, что у нас будет, это скорее всего Star Jelly. Его получить в принципе легко, но для этого вам нужно выполнять пару квестов и покупать пчелок. Первая Star Jelly находится вот здесь, это на блендере. Ее получить очень легко. Для этого вам нужно всего лишь купить ботинки. Либо просто залезть сюда и на дельтаплане долететь сюда. Следующая Star Jelly в этом же магазине находится вот здесь. Тут же и находится еще один магазин. Тут вы можете купить всякие ништяки. Вот и встречает мой первый подписчик. Следующая нычка у нас находится совсем неподалеку от этого места. Но для него вам нужно как минимум 25 пчел. Эта нычка находится вот здесь. Вот у этого персонажа. Вот, это у нас тоже Royal Jelly. Следующая, это даже не нычка, она нам видна в самом месте. Вот, это тикет. Он находится около муравейника. Вот он. Он находится около муравейника. Тут же еще вы можете получить еще один тикет. Всего лишь... Я обосрался, как всегда. Окей, я застрял, что мне делать? Следующая нычка находится вот здесь. Вы сюда залазите потихоньку, и вот он тикет. Там еще вы можете получить, в магазине вы не залезете, тут вы можете получить еще одну Royal Jelly. Или что это? Это Royal Jelly. Следующая нычка у нас находится, она неподалеку отсюда. Вам нужно всего лишь вам нужно 5 пчел, чтобы достать. Вам нужно залезть вот сюда, к входу за 10 пчел. Поэтому вы залазите вот сюда аккуратно и проходите вот здесь по проходику. Идете дальше до самого конца. Тут уже начинается свет, и вот она ваша заветная Royal Jelly. Следующее у нас идет... Чего? Зачем музыка? Ни у кого из ютуберов нету музыки. Ну пофиг. Это мое первое видео, мне можно. Следующее у нас идет, это еще одна нычка. Она находится вот здесь за тыквой. Вот она. Это наш заветный тикет. Следующее это нужно проходить паркур. Но чтобы пройти паркур, вам нужен парашют. Вам нужно пройти вот этот вот паркур. Он, конечно, легкий, но без парашюта вы его никак не пройдете. Вот она ваша заветная Royal Jelly. Вы можете, конечно, еще и на елке подняться. И тут сразу же ночью вы можете забрать вон тот глиттер, когда будут доступны лучи. Следующее у нас находится, это даже не нычка, скорее всего, в пещере Веревульфа. Там дальше, если пойти, то можно увидеть вот золотое яйцо. Но вам нужно набрать хотя бы скорость, хотя бы 7, чтобы забрать, потому что там пауки, и они вас могут сожрать. Следующая у нас нычка, это находится на ананасовом поле. На ананасовом поле две нычки находятся. Первая вот на этом ананасе, вон там внутри листочков. Вот, внутри. И вторая нычка у нас находится тут же за этим ананасом, вот здесь. Тут у нас находится клей. Клей вам нужен следующим для крафтов.
За каким ананасом? И еще... Где? Где? А, и вот за этим ананасом есть ананас. Как это тупо звучит. Я яйцо собрал. Bubble Bee Egg. Следующая у нас нычка. Где у нас еще нычки есть? Следующая нычка у нас находится в лабиринте. Она за 10 пчел, вот за этим шопом. Вы тут можете получить, вы тут можете покупать всякие ништяки, и вот если вы пройдете вот за эту доску, то здесь лабиринт. Походив по нему, вы можете найти всякие разные штуки. Но самое главное здесь это не заблудиться. Вот тут у нас находится семечко. Следующее у нас тут находится это Royal Jelly. Где-то вот здесь нету. Понимаю. Вот она, Royal Jelly. Ну что же, это все нычки, которые я вам показал. В бисварной сойдет, для первого видео хватит. Если вы хотите вторую часть по нычкам, то поставьте лайк и подпишитесь на канал. Всем до свидания.